едешь? Домой иду. Я тоже. Идем вместе. Идем. Вдвоем и дорога вдвое короче. Непростая. Это палочка. Выручалочка. Выручалка, превратись скорей в скакалку. О, здорово ты, оказывается, прыгаешь. Да я и прыгать-то совсем не умею. Это мне палочка-выручалочка помогла. Хватайся за палку, да покрепче. Палка, палка, выручалка, теперь будешь вытягалка. Ох, ох, спасибо тебе, ежик, спас ты меня. Что ты? Эта палочка-выручалочка тебя из болота вытащила.
палку, становись к дереву. Палка-палка-выручалка, превращайся в понималку. Спасибо! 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 Смотри-ка, ёжик, опять твоя палочка-выручалочка помогла. Еще бы. А ты бросить ее хотел. А, здрасте. Эмил, спросим. Давненько не встречались. Тебя, Ёж, я не трон, ты колючий. Иди себе по добру, по здорову. Ну чего стоишь? Убирайся, пока цел. До свидания, зайчик. Папа, прощай, ёжик. Ну! Ну вот. Теперь нам никто не мешает. Палка, палка, выручалка, обернись-ка в ударялку. Сейчас я тебя... Тебе направо, а мне налево. Да, а ведь если бы не твоя волшебная палочка-выручалочка, не видать бы мне родного дома. Тогда бери ее себе. Может быть, она тебе еще и пригодится. А как же ты сам без нее останешься? Ничего, палку везде можно найти. А вот выручалку, выручалочка-то вот она где. Верно, выручалочка-то вот она где. В далекие времена в албанской деревушке жил мальчик Мараш и его хозяин Толстый Бей. И напиться бедному страннику. Убирайся, папашайка! Эх, умник! Дурак! И напиться бедному страннику. Сейчас! Пей, дедушка, на здоровье!
зовут тебя, мальчика? Мураш. Живи долго, как горы, Мураш. Куда же ты, дедушка? Посиди, отдохни. Устал, наверное. А ты разве не устал, Мураш? Посиди, отдохни и ты. А кто же за меня будет работать? У меня помощников нету. Ну, хорошему человеку помощника найти нетрудно. А где же его взять? Ну, хотя бы в этом кувшине. Айредзе, пипиредзе, хамахаты, тапердедзе, айре, пириде, пириписк, хичнигиш. Ну-ка, ослик, появись. Ослик! Ослик! Ну, вот тебе и помощник. Да обратиться один твой день в тысячу, дедушка! А? Где же он? Мы с тобой, моим дружком, всю работу быстро сделаем вдвоем. Ты не дашь, а я пришлю, и не зная горя, песенку пою. Хорошо, по тебе жаль, холодной землю освежать. Мы с тобой расскажем всем, что сердит тебе не нужен нам совсем. Украл осла. Я его не украл. Мне его подарили. Не ври и запомни. Воровство – тяжкий грех. Осла я беру себе. Осел будет работать, а ты можешь ничего не делать. Да? А раз ты можешь ничего не делать, возьми веревку и ступай в лес за хворостом. Ну, иди, иди. Встретишь в лесу сов, не бойся. Они добрые. Ты упрямый осел. Thank you.
Осталось ли у тебя еще кусочка? Нет, дедушка. Ну, это дело поправимое. Айре, запипире, закалака, тетемберде, за айре, пириде, перепис, хичный гриш. Ну-ка, Люда, появись. Хочется тебе есть? Хочется. Ну, а что бы ты хотел съесть? Ну? Ах, дедушка, съесть бы мне сейчас. Ну? Ту самую лепешку, которую ты съел у меня. Так знай, Мараш, стоит только сказать: блюдо, блюдо, сделай чудо, и блюдо даст тебе все, что ты захочешь. Да обратится один твой день в тысячу, дедушка! Опять нет. Черепаха двигается быстрее тебя, бездельник. Кто это за вязанка? Муравей принес бы больше дров. Люди будут говорить, что я даром даю тебе хлеб. 3 дня ты не получишь ни крошки. Блюдо, блюдо, сделай чудо. Эх, съесть бы мне. Нет, лепешку я уже ела 1 раз. А, съесть бы мне то, что сейчас ест мой хозяин Бей. Мама! Куда? У меня новый аппетит, да? Ой! Вкусно! 3 дня ты не получишь ни крошки. Ты украл мою рыбу! Я не украл! Она сама ко мне прилетела! Не ври! Не ври, разбойник! Рыба летать не может, тем более вареная! Не разбивай его! Это непростое блюдо! Что? Оно может дать тебе обед, какой ты пожелаешь! Блюдо, блюдо, сделай чудо! Что ты хочешь съесть? А? Ну, шашлык с лучком, с перчиком. Настоящий
Отдай! Отдай! Это блюдо мое! Что бы мне такое заказать? Эх, если бы я знал, что ест султан! Умираю! Объелся! Объелся опять! Опять объелся! Блюдо, блюдо, сделай чудо! Блюдо, блюдо, сделай чудо! Опа! Я хочу то, что сейчас подали на обед султану! Приятного аппетита! Давай. Вот. Что?
Мы с тобой, моим дружком, всю работу быстро делаем вдвоем. Ты идешь, а я пишу, и не зная горя, песенку пою. Хорошо, да ты бежал, и струей холодной землю освежал. Мы с тобой расскажем всем, что сердце тебе не нужно нам совсем. Как был наказан злой и жадный пей.